Привет, вы на канале Мандарин ТВ. Сегодня я буду снимать влог. Погнали! Сейчас в нашем городе очень сильный, мощный ветер. Вот, как вы сможете разглядеть, снесло дерево. И не только дерево, а крышу. Посмотрите, в прошлом видео мы вам показывали вот эту речку. Посмотрите, какая она стала мощная. Вот. Она вообще мощная стала. И сейчас мой друг будет запускать лодку. Вот. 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 Вон она, я бегу за ней. Она разгоняется все быстрее и быстрее. Вон. Одновременно и красиво, и круто. Вот какая она стала мощная. Это вода. Вот. Вот какой тут крутой водопад. Офигеть. Вот. Какой тут напор, офигеть просто. И все это случилось из-за ветра. Офигеть. Вон двое моих друзей. А вон, кстати, та лодка, которую запустил мой друг. Вот. Она спустилась, вон она. Вон, наша лодка перевернулась. И похожа на танк. Вот тут еще маленькое препятствие для нашей лодки. Вон, вот. О. И сейчас я дойду до вон того моста. Дальше него может быть и не такая мощная вода. Вот вода, она уже не слабая. Ну как сказать слабая? Просто вначале она была очень мощная и тут очень глубоко. Вот тот мост. Вон какая тут мощная вода. Если вы хотите переходить, посмотреть, как мой друг запустит эту лодку в гигантском речке, то переходите на канал Апельсин ТВ. Посмотрите только, как тут снесло крышу. Вот. Офигеть просто. Вот. А, вон там снесло крышу. Вон мой друг залез на крышу. Короче, я тоже залез на крышу. Вот. Вот какая-то... Оп. Тут очень опасно, старый шифер. Сомнятно. Гоп дальше. Вот. Вон я перепрыгнула туда-сюда. Вон сейчас мой друг тоже. И сейчас мы проберемся вот так вниз. Вот. Здесь в любой момент может сломаться шифер.
И сейчас мы будем выпрыгивать. Вот эти, вон мой друг выпрыгнул. И сейчас я тоже. Вот отсюда слетела вот такой палас, вон оттуда. Ну и вот, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк. Всем удачи, всем пока!